Ну вот мы добрались до проблемы. То есть мы видим здесь USB закрыто вот такой асбестовой плитой. Как бы для того, чтобы предотвратить пожар в случае возгораемости. Но, как мы увидели, все это ерунда. Вот люди заплатили деньги. Деньги немалые. А люди... Я вот после этих мастеров, которые делают эти печи, именно эти мастера, переделываю эти печи. Камины, барбекю, комплексы. Я, конечно, имена не буду называть, но по почерку все ясно. Внутри дымосборник сделан ступенчато, на арматурах. Мы видим, как сделана шахта для дымосборника. Тут вот такой качан стоит, непонятно для чего. Что-то здесь ее держит. Шайбочка, наверное, шайбочка уперта нормально. На шайбочке держится это что. А там сзади труба 300, наверное, 500-я асбестовая до самого верха стоит. Придется скоро это дело исправлять. Все, этот USB, а вон труба. Эту трубу придется изолировать по-нормальному. Изолировать по-нормальному, то есть сделать так, чтобы человек больше никогда не переживал за свой дом. Да, вот этот кирпич, получается, сразу примыкает к стене. У него даже нету, даже воздушной прослойки там нету. Вот, там все мусором засыпано. Лучше бы этот мусор они туда не сыпали, а оставили воздушную прослойку. И то бы, наверное, не спасло. Вот, придется исправлять то чудо. Как говорится, малым потом. Ну, посмотрим, что с этого можно будет сделать.